Salut et bienvenue dans cette nouvelle leçon. Добро пожаловать на этот новый урок. Меня зовут Ансельм, я преподаватель-носитель французского, и сегодня мы рассмотрим всю грамматику для уровня B1. Если ты их уже не смотрел, я также рекомендую тебе уроки для уровня А1 и А2. Это очень полезно. Для полноценного изучения языка у меня также есть онлайн-курсы для А1, А2 и теперь B1. Посмотри в описании видео. Субжунктив, кондиционель, plus que parfait и многое другое. Вот все, о чем мы будем сегодня поговорить. Перед тем, как начать, не забывай подписываться на мой канал на YouTube и в Телеграме. Ну что, tu es prêt? Ты готов? C'est parti, on commence. Grammaire française, уровень B1, пороговый уровень. В описании видео вы найдете каждую тему урока с указанием времени. Le passé composé et l'imparfait. Passé composé используется для описания завершенных действий, а imparfait для описания привычек или фона. Об этом уже говорили на уровне А2. Сейчас посмотрим примеры. J'ai mangé une pomme. J'ai mangé – это passé composé. Это завершенное действие. Quand j'étais petit, je jouais au parc tous les jours. Это описание привычек. Поэтому imparfait. Но очень часто эти два времена вместе употребляются. Например, les enfants mangeaient quand je suis rentré à la maison. Manger – это imparfait, потому что описание контекста или фона, а je suis rentré – это passé composé, потому что это действие. Очень важно запомнить эту разницу между passé composé и imparfait. Отлично, продолжаем. Les indicateurs de temps dans, pour, en. Эти слова используются для указания времени. Dans – это через какое-то время. Pour – на какое-то время. En – за какое-то время. Очень важно запомнить эти три предлога, которые имеют иногда другие смыслы. Exemple. Je partirai dans 2 jours. Я уеду через 2 дня. Il viendra pour une semaine. Он приедет на неделю. Il a fini le travail en 1 heure. Он закончил работу за 1 час. Получается dans, через, pour, на, en, за. Запомнил? Отлично, продолжаем. Le plus que parfait – это новое время. Время plus que parfait используется для обозначения действия, которое произошло до другого действия в прошлом. И оно образуется с помощью avoir или être à l'imparfait плюс participe passé. Это причастие прошедшего времени. Посмотрим примеры. J'avais déjà mangé quand il est arrivé. Я уже поел, когда он пришел. J'avais mangé – это действие, которое произошло до того, как он пришел. Поэтому во французском мы используем время plus que parfait. Это прошедшее действие в прошлом. Elle avait terminé ses devoirs avant de sortir. Сначала она закончила, а затем она вышла. Поэтому мы используем plus que parfait для первого действия в прошлом. Список глаголов, которые употребляют être в plus que parfait, такой же, как и для passé composé. Посмотри урок для уровня А2, чтобы их знать. Super, on continue, продолжаем. L'expression des sentiments avec le subjonctif. Мы о времени subjonctif уже говорили во время уровня А2. Сейчас увидим другие применения этого времени.
Субъюнктив используется в придаточном дополнительном предложении, если глагол главного выражает чувство. Напоминаю, что субъюнктив формируется на основе глагола в третьем лице множественного числа в настоящем. Например, parler, il parle. Мы берем корни P-A-R-L и добавляем окончание для субъюнктив. E, ES, E, IONS, IEZ, ENT. Посмотрим два примера. Je suis content que tu viennes. Я рад, что ты придешь. Je suis content – это выражение чувства. Я рад. И поэтому в придаточном предложении мы используем субъюнктив. Je suis content que tu viennes. Tu viennes – это и есть субъюнктив глагола venir. Deuxième exemple. Elle est triste que son ami parte. Ей грустно. Elle est triste – это и есть ощущение, это чувство. Поэтому в придаточном предложении тоже используем субъюнктив. Que son ami parte. Parte – это и есть субъюнктив présent gлагола part. Super. On continue. Le conditionnel pour donner un conseil. О наклонении кондиционель мы уже говорили на уровне А2. Сегодня посмотрим другие применения этого наклонения. Условное наклонение используется для дачи советов или неподтвержденной информации. Например, tu devrais étudier davantage. Тебе следует больше учиться. Tu devrais – это и есть кондиционель глагола devoir для совета. Тебе следует. Deuxième exemple, второй пример. Pierre et Lucie seraient mariés. Pierre и Lucie, возможно, женаты. Вот это применение для многих не очевидно, потому что на русском совсем по-другому переводится. Тут кондиционель используется, потому что информация о том, что они женаты, не подтверждена. И поэтому мы используем наклонение кондиционель. Pierre et Lucie seraient mariés. Возможно, они женаты. Очень часто журналисты используют время кондиционель, когда их информация не подтверждена на 100%, но они все равно хотят рассказывать о ней. Супер! Запомни эти применения кондиционель, они очень частые. On continue, продолжаем. La cause et la conséquence. Об этом тоже поговорили на уровне А2. Сегодня увидим другие слова. Эти слова используются для объяснения причин. Puisque, comme, и следствие. Alors, ce qui fait que, du coup. Последние два, ce qui fait que, du coup, употребляются в основном в устной речи. Посмотрим примеры. Puisque tu es fatigué, repose-toi. Поскольку ты устал, отдохни. Можно сказать, comme tu es fatigué, repose-toi. Il a beaucoup travaillé, alors il mérite des vacances. Он много работал, поэтому он заслуживает отпуск. Alors, немножко формальное. Чаще всего в устной речи мы говорим il a beaucoup travaillé, du coup, il mérite des vacances. Или ce qui fait que il mérite des vacances. Que plus il, qu'il. Ce qui fait qu'il mérite des vacances. Запомните эти слова для уровня B1, они очень важны. Продолжаем. On continue. Les pronoms indéfinis. Неопределенные местоимения используются для неопределенного указания на предметы или людей. Chacun, certains, tout, tous, toutes. Посмотрим примеры. Chacun est responsable de ses actes. Каждый несет ответственность. Certaines règles sont difficiles. Некоторые правила сложны. Tous sont d'accord, если речь идет о мужчинах, или toutes sont d'accord, если речь идет о женщинах. На русском одно местоимение – все. Tout va bien? Все хорошо?
это еще одно местоимение. Chacun, certaines, tous, toutes, tout. Обращай внимание на произношение. Tous, T-O-U-S, S читается, тут в женском роде и ту в единственном числе через T, когда мужского рода. Super, on continue. L'expression de la volonté avec le subjonctif. Еще одно применение времени subjonctif. Le subjonctif используется для выражения желаний и намерений. Сейчас посмотрим. Je voudrais que tu viennes avec moi. Je voudrais que – это глагол желания, воли, я бы хотел, поэтому после него мы используем subjonctif. Je voudrais que tu viennes – это и есть subjonctif глагола venir. Ils aimeraient que nous les aidions. Ils aimeraient que – это тоже выражение желаний, поэтому после этого глагола мы тоже используем subjonctif. Que nous les aidions, aidions – это и есть subjonctif глагола aider. Запомните это применение времени subjonctif, оно очень часто встречается. La volonté, воля, et le souhait, желание. Très bien, on continue. La négation, отрицание, avec ne pas encore, ne plus rien, ne plus jamais, ne, ni. Эти конструкции используются для выражения отрицания в различных контекстах. Сейчас посмотрим примеры. Je n'ai pas encore fini mes devoirs. Я еще не закончил свои задания. Je ne veux plus rien faire. Я больше не хочу ничего делать. Ne plus rien. Il ne jouera plus jamais de violon. Он больше никогда не будет играть на скрипке. Il ne veut ni thé, ni café. Он не хочет ни чая, ни кофе. Обращайте внимание на порядок слов в passé composé. Je n'ai pas encore fini mes devoirs. Ne plus avoir или être plus pas plus encore и затем причастие прошедшего времени fini. Очень важно запомнить порядок слов на французском строгий. Super. On continue, продолжаем. La place de l'adjectif cas particulier. Вы уже знаете, что во французском прилагательное ставится после существительного, но некоторые прилагательные ставятся перед существительным во французском языке. Например, beau – красивый, joli – тоже красивый, petit – маленький, grand – высокий, большой, jeune – молодой, vieux – старый, bon – вкусный, nouveau – новый, mauvais – плохой, gros – толстый или большой. Вы заметите, что это короткие прилагательные. Именно короткие прилагательные часто ставятся перед существительным. C'est un beau jardin. Это красивый сад. Elle a un grand chien. У нее большая собака. Запомните этот список. Они очень часто употребляются, и важно их правильно ставить в предложении. Super. On continue, продолжаем. Les prépositions et adverbes de lieu. Предлоги и наречия места используются для указания местоположения. Их очень много, но для уровня B1 важно запомнить следующее. Autour de – вокруг, à travers de – через, вдоль – le long de, partout – везде, nulle part – нигде, ailleurs – в другом месте. Вот слово ailleurs в русском нет, это просто в другом месте. Dedans – внутри, dehors – снаружи. Посмотрим примеры. Ton livre n'est pas ici, il faut chercher ailleurs. Твоей книги здесь нет, нужно поискать в другом месте, ailleurs. Nous avons marché le long de la rivière, вдоль реки. Le chat est
dehors, dehors. Это снаружи или на улице. J'ai mal partout après le sport. У меня все болит после спорта или у меня болит везде после занятий спортом. Très bien, запомни эти слова, они важнее для уровня B1. On continue. Le pronom relatif dont. Мы уже говорили о других местоимениях для уровня А2. Сейчас поговорим о самом сложном. Dont. Это относительное местоимение используется для связи предложений и указания на принадлежность или связь. Запомните, dont заменяет предлог de плюс существительное. Это очень важно. Посмотрим два примера. Voici le livre dont je t'ai parlé. Почему используем dont? Потому что c'est je t'ai parlé de ce livre с предлогом de. И поэтому используем местоимение dont, которое заменяет de плюс существительное. Второй пример. C'est la personne dont j'ai besoin. Почему dont? Потому что на французском выражение avoir besoin употребляется с предлогом de. Avoir besoin de quelque chose, de quelqu'un. И поэтому используем местоимение dont. C'est la personne dont j'ai besoin. Очень часто это местоимение вызывает трудности у учеников, поэтому запомните это правило. Super, on continue. L'opposition et la concession. Эти слова используются для выражения противопоставления и уступок. Их больше, но для уровня B1, если вы запомните эти, это будет уже хорошо. Par contre, или alors que plus indicatif, и bien que plus subjonctif et même si. Посмотрим примеры. J'aime les pizzas, par contre, je n'aime pas les sushis. Я люблю пиццу, однако я не люблю суши. Par contre. Je suis grand, alors que tu es petit. Я большой, а ты маленький. Это тоже противопоставление. Alors que. Bien que ce soit cher, je vais l'acheter. Хотя это дорого, я куплю это. Bien que, замечайте, что после него идет subjonctif. Que ce soit это subjonctif глагола être. Запомните, важно. J'aime le français, même si parfois c'est dur. Même si, я люблю французский, хотя иногда это бывает сложно. Дословно, même si переводится как даже если. Я люблю французский, даже если иногда это бывает сложно. Super, запомните эти слова, они очень часто употребляются. On continue, продолжаем. L'expression de l'opinion. Эти конструкции используются для выражения мнений и вероятностей. Je suis sûr que, я уверен, что, il est probable que, скорее всего. Je doute que, я сомневаюсь, il est possible que, возможно. Аккуратно, je suis sûr que, il est probable que, plus indicatif. Je doute que, il est possible que, plus subjonctif. Посмотрим примеры. Je suis sûr qu'il va réussir. Я уверен, что он добьется успеха. Когда я уверен, я использую индикатив. В данном случае это ближайшее будущее. Il va réussir. Je doute que nous gagnions le match. Когда я не уверен, когда у меня сомнения, я потом использую subjonctif. Que nous gagnions, это и есть subjonctif глагола gagner. Запомните, я уверен, я использую индикатив. Я не уверен, у меня сомнения, я использую subjonctif. Super. On continue. La condition et l'hypothèse. Очень важно. Конструкция si plus imparfait plus conditionnel présent используется для выражения условий и гипотез. Si j'avais de l'argent, je voyagerais partout.
Если бы у меня были деньги, я бы путешествовал повсюду. Si j'avais de l'argent, j'avais это imparfait. Je voyagerais partout, je voyagerais это conditionnel. Deuxième exemple, второй пример. Si tu étudiais, tu réussirais. Если бы ты учился, ты бы добился успеха. Si tu étudiais, это imparfait. Tu réussirais, это conditionnel. Si plus imparfait plus conditionnel, очень часто конструкция во французском языке. Поэтому запомните ее. Она непростая, но она важна. Супер. Продолжаем. Les adverbes de manière en ment. Наречия образа действия, заканчивающиеся на «ment», M-E-N-T, образуются от прилагательных женского рода. Очень важно. Посмотрим два примера. Elle parle doucement. Она говорит тихо. Doucement – это адверб наречия, и оно формируется на женский род прилагательного douce. Douce – это тихая, женщина тихая. Doucement – это наречие тихо. Il a réussi facilement à l'examen, он легко сдал экзамен. Facilement – это наречие, оно образуется на основе женского рода прилагательного facile, легкая. Facile плюс ment, facilement, легко. Запомни, такие наречия очень часто встречаются, и их очень много. Super. On continue. Les pronoms relatifs composés. Сложные относительные местоимения используются для уточнения информации о предмете или человеке. Они образуются с помощью предлога плюс lequel, laquelle, lesquels, lesquels. Le livre sur lequel je travaille est intéressant. Книга, над которой я работаю, интересна. Le paysage auquel je pense est magnifique. Paysage о котором я думаю прекрасен. Auquel это а плюс lequel. Предлог а очень часто сливается с словом lequel, laquelle. Мы не говорим а lequel, мы говорим auquel. А в женском роде мы скажем а laquelle, то есть без сливания. Очень важно запомнить. Super. On continue, on a presque fini. Мы почти закончили. Le futur simple, verbe irrégulier. О простом будущем уже говорили на уровне А2. Сегодня увидим необычные глаголы, которые не соблюдают обычные правила. Простое будущее время используется для обозначения действий в будущем. Некоторые глаголы имеют неправильные формы. Их достаточно много. Сейчас посмотрим. Avoir, j'aurai, у меня будет. Être, je serai, я буду. Faire, je ferai, я сделаю. Aller, j'irai, я пойду, я поеду. Venir, je viendrai, я приду, я приеду. Voir, je verrai, я увижу. Vouloir, je voudrais, я захочу. Pouvoir, je pourrais, я смогу. Savoir, je saurais, я буду знать или я узнаю. Devoir, je devrais, я должен буду или буду должен. Recevoir, je recevrai, я получу. Tenir, je tiendrai, я буду держать или я подержу. И voilà! Мы только что с тобой рассмотрели всю грамматику для уровня B1. Теперь очень важно попрактиковать, чтобы запомнить эти правила. И как раз ты можешь использовать мой новый курс онлайн для уровня B1. Посмотри в описании, оно очень полноценное и хорошее, с аудированием, с текстами и с упражнениями. Так что переходи по ссылке и занимайся вместе со мной. Я надеюсь, что тебе этот урок понравился. Не забывай поставить лайк и подписываться на мой канал. А пока я тебе говорю
À bientôt, до скорого. On se verra dans la prochaine leçon. Увидимся в следующем уроке. Ciao.